Друзья, смотрите, что у нас приключилось с кухонным шредером. Вот такие звуки теперь от него. Внимание. И это прям натуральный звук. Думаю, что либо посадочные муфты валов, либо если подшипники там есть, они разбились и пришли в негодность. Сейчас его демонтируем. Но если вообще смотрите этот ролик, то скорее всего у нас все получилось. И мы смогли его сделать менее шумным. Или как он был новым, совсем бесшумным. Поехали. Так, начнем. Все лишнее убираем. Так, что у нас? Обесточиваем. Где он? Вот он. Обесточили. Так, также нужно снять вакуумную кнопку. Ну, здесь просто шланг отсоединяется. И вот сюда его пока уберем. Так, от канализации, наверное, все-таки ведерочко поставим. От канализации. Прокладочку важно не потерять. Так, у кого-то телефон звонит. Так, а теперь мы просто повернем вот эту муфту и снимем его. Тяжелый, но вполне себе все подъемно. Раз, все, шредер в наших руках. Вот эти болты почему-то не держат. Ну ладно. Так, что здесь у нас? Так, ну судя по всему, вот это реле, вернее реле-вал, нужно как-то все это вынуть. Корпус. Белый, там где синий и черный. А синий, там где чисто один черный. Вот так. А, окей. Ой, я не пойму, а почему же не я просто не знаю, что он хочет. Ну, ему что-то нужно, он крайне беспокоит по этому поводу. Мне надо его смотреть, это будет. Ну, вот видишь, я хочу сюда. Если ему что надо, я с удовольствием могу, но, наверное, дождусь, пока это прямо будет нужно. Слушай, прям хорошо затянуто. Слабо куда сверху.
Так, друзья, кто разбирает шредер, учтите, что вот эта гайка имеет как на газовом оборудовании, получается, правую резьбу, да, то есть я пытался вот так это сделать, уже набор из автомобиля принес, но получилось, что, видите, то есть в эту сторону откручивается. Так, ну смотрите, друзья, вот этот вот крутится, в принципе, бесшумно, вот этот подшипник. Я не думаю, что из-за него такой шум. А вот этот, он весь, видите, пропитан вот этими отходами. Он весь мокрый, не знаю почему, может быть сальник как-то здесь не работает. Но вот, в общем, вот его надо сейчас очень хорошо, вынуть, посмотреть. Но я думаю, что все-таки из-за него, потому что этот, прям шикарненький. Давайте, наверное, постучим по этой крышке теперь аккуратно. Очень аккуратно. И... вынимается. Так, надо запомнить вот так. Да, слышите, смотрите. Вот. Вот корень зла. Вот он где. Сейчас надо его аккуратно высадить. А как это сделать, я не знаю пока. Попробую кияночку. В домашних условиях, конечно, были бы тиски, зажал бы. Но как-то... Вижу там стопорное кольцо, кстати. Вон там вижу. Это значит, да, не пустит стопорное кольцо. Вон, смотрите, ребят, стопорное кольцо. Оно не пустит, не вынется. Соответственно, чтобы его выбить, надо снять стопорное кольцо. Давай. Лен, Надь, подержи. Давай, держи. Yes. Все. Ну все. Вот виновник. Нет, стоп. Здесь виновника нет. Вот виновник. Вот виновник. И я так понимаю, нужно снять стопорное кольцо, чтобы его вот сюда выдавить, да? В ту сторону он выдавливается. А это, я так понимаю, сальник. Так, ну что, стопорное кольцо просто снимается, ничего сложного. И я так понимаю, что подшипничек можно аккуратно... Чем бы его высадить-то таким безопасным, чтобы никому ничего... Вот так. Давайте попробуем. Ага. Это втулочка, которая внутри. Все, я понял. Вот подшипник. А это втулочка. Как-то вот так, наверное, стоит, да? Понятно. Ладно, разберемся. Ну все, друзья. Вот подшипник. Сейчас мы посмотрим, что за артикул. Закажем его. И все. Так, друзья мои, что у нас? Подшипник 6002Z. Посмотрим, что у нас дает. Подшипник 6. Так, стопа. 2. Так, Z, вот он, 6002Z. Так, 122 рубля в корзину. Через 2 дня придет, да, снимем. Так, друзья, пришли у нас подшипник новенький взамен старенького, вот этого гремящего. И, соответственно, сальник. Ну, на сальнике и на подшипнике есть артикулы. На всякий случай оставлю их в описании к ролику. Все, можно начинать обратную установку.
Все. Стопорное колечко на своем месте. Сальник на своем месте. Верхняя часть, в принципе, собрана. Отлично. Так, ну что, в принципе, готово. Лишних запчастей не осталось. Одна вот эта шайбочка, но мы ее куда-нибудь пристроим. Итак, друзья, наш шредер на месте. Все подсоединили, здесь все поставили, все хорошо. Держи. Момент истины, прям хочется посмотреть, чтобы все работало хорошо. Так, давайте сначала его к розетке. И есть. И теперь кнопочку. Так, кнопочка у меня была проведена вот так. Кнопочка. Твой прогноз. Все будет хорошо? Отлично все будет. Так. Ну, ребята, отходим. Мало ли что. Отходим. Смотрим. Да! Идеально. Ну, давай сейчас все подсоединим, канализацию, и вот тогда будет идеально. Но самый главный тест, друзья, с водой. Все ли герметично. Вот что главное. Давайте посмотрим. Нигде ли нет никаких утечек. Ну, вроде хорошо. Кстати, а какими фильтрами для воды вы пользуетесь? Вот у нас Путилково Гейзер Smart Max, только он справляется с жесткой водой. Есть на канале ролик, как все это крепить, менять картриджи. Так, ну сейчас Да, оставлю ссылку в описании к ролику. Так, а сейчас капает, не капает. Давайте включим его. Вот здесь самое главное. Ну, вроде нормально. Не, ну по сравнению с тем, что было, да, как он выл, мы его даже после 8 вечера не включали, чтобы соседей не пугать. Сейчас все просто супер. Друзья мои, ну вот так. Вот таким образом можно перебрать кухонный шредер, поставить новые подшипники. Мы поставили только верхний новый подшипник, сальник. Ремонт обошелся, ну во сколько? Рублей, наверное, в 350-400. Ну, в общем, ссылки на сальник и на подшипник будут в описании к этому материалу. Можете сами посмотреть. Все купили на Озоне. Спасибо, друзья, за внимание. Подписывайтесь на канал. Пока.